У этой собаки своя грустная история. Это Пудель. Его зовут Атос. Ладковым мы называем его Тоша. Ему 7 лет. Он привитый стерилизован. А грустная история у него, потому что у Атоса был хозяин, был дом. Случилось несчастье, хозяин умер. В квартиру, в квартиру въехали совершенно другие люди. И собаку выставили на улицу. Некоторое время Атос жил около парадных. Соседи его подкармливали. Но кому-то это не понравилось и на собаку вызвали спецтранс. Мы забрали Атоса из спецтранса. Теперь он живет в нашем приюте. Так как Тошка абсолютно домашний пес, ему очень тяжело в приюте. Он очень страдает. И он очень хочет быть дома. Несмотря на свой преклонный возраст, Атос находится в хорошей физической форме. Собака воспитанная, знает команды, контактно с другими животными нашем привет, у Тошки есть подружка. Это фашистский интерьер Хаси. Он ее очень любит. Она такая же говорливая, как он. И когда, э, когда Хаси спит и нужно идти на прогулку, то тоже не разрешает будить Хаси, пока она сама не проснется. Все он очень компанийский. Он очень не любит одиночество. Тоже будет очень скучать, если вы его оставите одного. Помогите Атосу, пожалуйста, вновь обрести свой дом.